Уважаемые коллеги, мы рады сегодня приветствовать вас на вебинаре, который называется «Создание школьных информационно-библиотечных центров у нас в регионе». Он открывает серию мероприятий для работников школьных библиотек Республики Коми. Мероприятия, которые подготовлены Коми республиканским институтом на декабрь месяц. 9 у нас сегодня семинар, где мы поговорим о концепции развития школьных информационно-библиотечных центров в регионе. И у нас сегодня выступление победителей и лауреатов республиканского конкурса «Лучшая школьная библиотека». 13 декабря будет проходить заседание регионального методического совета педагогов-библиотекарей, школьных библиотекарей. И 23 декабря будет встреча на республиканской площадке «Библиохакатон». Цель нашей работы – это вместе с вами к концу учебного года рассмотреть создание и развитие школьных информационно-библиотечных центров в каждом муниципальном образовании Республики Коми, а также о создании методической копилки. Приглашаем всех работников библиотек принять участие в республиканском мероприятии «Библиохакатон». Это будет очень полезно, если вы поделитесь опытом своей работы. На нашем сегодня вебинаре присутствуют гости. Это Марина Леонидовна, библиотекарь средней общеобразовательной школы номер 2 поселка городского типа Жешерт. Она у нас сегодня сидит с нами. И присоединится к нам Мария Николаевна Закациола, это библиотекарь средней общеобразовательной школы номер 35 с углубленным изучением отдельных предметов города Сыктывкара. А также в нашем зале присутствуют педагоги-библиотекари, школьные библиотекари школ города, которые пришли на обучение. Итак, первый вопрос сегодняшнего нашего вебинара – это рассмотрение концепции развития школьных информационно-библиотечных центров общеобразовательных организаций Республики Коми и план ее реализации с 19 по 21 год. Если вы посмотрите на экран, то увидите, что началось все с концепции развития школьных центров приказа Минобрнауки в 2016 году. Дальше Республикой Коми, Министерством образования, науки и молодежной политики в 2019 году был подписан приказ о концепции развития школьных библиотечных центров. Она представляет собой целевые ориентиры развития и модернизации деятельности школьных библиотек в соответствии с требованиями федеральных государственных образовательных стандартов. В ней определены цели, задачи, функции, основные проблемы, направления модернизации школьных библиотек. Согласно результатам комплексного мониторинга деятельности библиотек, мы видим следующее. Школьная библиотека функционирует в 329 школах республики. Дальше, на базе государственного образовательного учреждения дополнительного профессионального образования Коми республиканский институт развития образования разработана и реализуется дополнительная профессиональная образовательная программа для библиотекарей, включающая различные модули. С целью активизации деятельности школьных библиотекарей в республике создано и функционирует Республиканское методическое объединение школьных библиотекарей. И перечисленные в концепции Республики Коми средства поддержки образовательных организаций позволяют школьным библиотекам обеспечить реализацию федеральных государственных стандартов и организовывать продуктивное сотрудничество между педагогическими и руководящими работниками в рамках образовательной организации. Таким образом, в республике имеются потенциальные возможности для совершенствования деятельности школьных библиотек. Я вам сейчас рассказала краткую информацию из концепции Республики Коми. На этом слайде я вам хочу вкратце дать информацию о рекомендациях, которые дали Федеральный информационно-методический центр библиотеки имени Ушинского. В концепции, что пишут они в своих предложениях всем, кто хочет создать школьные информационно-библиотечные центры.
концепции Российской Федерации не определены понятия школьный информационно-библиотечный центр и критерии перехода школьной библиотеки в статус ШБЦ. Единый подход к понятийному аппарату отсутствует как на уровне субъектов Российской Федерации, так и в профессиональном сообществе. Согласно концепции развития ШБЦ, функции школьной библиотеки существенно расширяются. Мы видим с вами в голубом квадрате, да, что у них сейчас включают в себя образовательную, воспитательную, информационно-методическую, культурно-просветительскую, профориентационную, обеспечивающую и досуговую функции. Но при этом в большинстве своем школьной библиотеки не обладают необходимыми полномочиями, кадрами, методической, материально-ресурсной базы для реализации данных функций. Это приводит к тому, что каждый субъект выбирает собственный подход к построению ШБЦ. А в ряде школьных регионов библиотеки массово переименовываются в школьные центры без изменения содержания. Вот чтобы у нас с вами такого не было, предложение, да, создать в регионе что-то свое интересное, которое будет работать. И по мнению методистов Федерального информационно-методического центра, сегодня нет необходимости превращать все библиотеки в ШБЦ. На данном этапе просто необходимо приложить максимальные усилия к построению центров в передовых школах с последующим распространением полученного опыта в другие образовательные организации. Собственно, чего мы и хотим с вами к концу учебного года. Что же такое информационно-библиотечный центр? Образовательная организация – это структурное подразделение общеобразовательной организации, участвующей в учебно-воспитательном процессе в целях обеспечения права участников образовательного процесса на пользование библиотечно-информационными ресурсами и обеспечивающая информационную, образовательную, методическую, культурно-досуговую и в ряде случаев координирующую функцию, в том числе с применением сетевых форм взаимодействия с партнерами. По согласованию с региональными органами управления образованием информационный центр образовательных организаций могут выполнять роль координационного и информационно-методического центра муниципального значения. В таком случае в его структуре выделяется отдельное направление деятельности. Подводя итог вышесказанному, в целях реализации концепции по развитию школьных информационно-библиотечных центров в регионе Коми Республиканский институт развития образования предлагает более подробно ознакомиться с документом и обсудить вопрос об открытии центров по возможности в каждом муниципальном образовании Республики Коми. Это была краткая информация о концепции развития. Мы продолжим работу 13 декабря, где на метод объединения обсудит вопрос, да, о создании. И 23 февраля, как я уже говорила, на библиохакатоне мы выведем некую модель библиотечно-информационных центров, да, и попробуем определиться все же, где они могут быть и зачем они будут созданы. Это был первый вопрос, который мы осветили сегодня. И вторым вопросом нашего сегодняшнего вебинара стоит обмен опытом работы школ-победительниц республиканского конкурса «Лучшая школьная библиотека Республики Коми» 2019 года. В концепции же говорится о том, что в целях активизации и поддержки школьных библиотек как ключевого инструмента новой инфраструктуры образовательной организации, обеспечивающей современные условия обучения и воспитания, в 2018-2019 годах проведены республиканские конкурсы «Лучшая школьная библиотека Республики Коми». Каждый год менялись условия конкурса, менялся и размер вознаграждения победителей. В 2019 году было 2 номинации. В первой современная школьная библиотека приняли участие 19 школ, во второй номинации
из школьной библиотеки в муниципальный информационно-библиотечный центр было заявлено 4 работы, почти многие из которых получили, да, грантовую поддержку, не грантовую, а финансовую поддержку для развития. У нас с вами сегодня в гостях Алена Леонидовна, это лауреаты конкурса второй номинации, да, из школьной библиотеки в муниципальный информационно-библиотечный центр. Я даю вам слово, расскажите, как у вас происходило развитие вашей школьной библиотеки. Спасибо. Добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня я представляю Жешерское муниципальное бюджетное общеобразовательное учреждение, средняя общеобразовательная школа номер 2 Усть-Вымского района. Идея создания муниципального информационного библиотечного центра родилась у нас еще в далеком 2015 году, но, к сожалению, не было ни возможности, ни подходящего для этого помещения. Решение пришло быстро, перепрофилировав 2 смежных помещения в библиотеку и актовый зал. Наша команда во главе с директором школы Касаткиной Ириной Николаевной, завучем Горчаковой Мариной Петровной и, собственно, мной, библиотекарем Аленой Леонидовной, приложили максимум усилий для реализации наших целей. Для реализации этого проекта была приобретена новая мебель, оборудовано современное рабочее место библиотекаря, стол для оргтехники, столы для читального зала. Оборудовано рабочее пространство с доступом в сеть интернет. В 2018 году наша библиотека приняла участие в республиканском конкурсе «Лучшая школьная библиотека Республики Коми». И мы заняли 2-е место в номинации «Комфортная среда». Это и стало толчком к нашему дальнейшему развитию. Так, в 2019-м библиотека становится школьным информационно-библиотечным центром. На основе основных госстандартов, нормативных актов об образовании, о библиотечном деле, конечно же, концепции развития школьных информационно-библиотечных центров, разрабатывается приказ и положение о создании ШИБЦ. Приказ и положение размещены на сайте нашей школы. Итак, школа готова стать базой для создания муниципального информационно-библиотечного центра уже в 2020 году. И у нас есть необходимые для этого условия. В первую очередь заключен договор с Национальной библиотекой о доступе к электронным ресурсам Национальной библиотеки Республики Коми. Рабочее место библиотекаря укомплектовано компьютером с доступом в интернет и соответствующей оргтехникой. Для посетителей центра также есть моноблоки с доступом в интернет. Зона получения информационных ресурсов. Абонемент, читальный зал, игротека, зона буккроссинг. Зона сохранения и распространения культурного наследия, книгохранилище, выставки. Актовый зал оборудован со свободной гибкой организацией пространства. В будни это зона коворинга. В праздничные дни это полноценный зал со сценой и звуковой и мультимедийной аппаратурой для проведения различных мероприятий. Реализуются основные задачи школьной информационной библиотечной системы. Обеспечение равноправного и открытого доступа к качественным источникам информации. Информирование участников образовательного процесса о новых поступлениях бумажной и интернет-продукции. Расширение ассортимента и повышение качества предоставляемых услуг. Методическое обеспечение профессионального развития педагогов и библиотекарей. Также создание в учреждении информационно-библиотечной образовательной среды как сферы воспитания и образования со специальным библиотечным и информационными средствами. В течение года в соответствии с планом работы ведется комплектование фонда, обеспечение учебниками и учебными пособиями обучающихся, формирование и заказ учебников. Также в течение года ведется работа в программном продукте библиотека. На текущий момент вся учебная литература внесена в систему библиотека.
в плановом режиме готовится вносить ее в информацию по фонду художественной литературы. Запланирован на февраль 2020 года районный семинар школьных библиотекарей. Также на базе нашего школьного информационно-библиотечного центра организована работа. Это школьный пресс-центр, руководитель Касаткина Ирина Николаевна. Существует и хорошо работает киностудия «Патриот», руководитель Горчакова Марина Петровна. По реализации патриотического направления воспитательной деятельности школы, нашего основного направления, ответственный заместитель директора по воспитательной работе Куимжи Марина Владимировна. Игротека. В наличии большая коллекция развивающих настольных игр. Ответственный Минина Алена Леонидовна. В наших планах на 2019-2020 год создание на базе муниципального информационно-библиотечного центра площадки по развитию журналистики на основе взаимодействия с уже имеющимся в районе объединением юных журналистов, школьных пресс-центров для проведения слетов, обучающих семинаров, обмена опытом с целью развития информационно-медийного направления воспитательной деятельности образовательных организаций. На 2020-2021 год мы планируем создать авторский полигон, проведение на базе нашего центра творческих встреч поэтов и писателей Республики Коми, местного, республиканского, межрегионального уровня, с читателями разных возрастов, в том числе взрослого населения, в целях пропаганды чтения, развития интереса к региональной литературе. Проект «Проба пера» – это возможность первых публичных выступлений начинающих авторов, выпуск сборников в виде брошюр с небольшим тиражом, распространение по библиотекам района. На этом свое выступление заканчиваю. Спасибо вам за внимание. Алена Леонидовна, спасибо большое за предоставленный опыт. Приедем к вам в гости. Будем ждать. Да, с наступающим Новым годом. Спасибо вам большое. Это была школа номер 2 поселка городского типа Жешов, которые стали у нас лауреатами в конкурсе в республиканском «Лучшая школьная библиотека». Я приглашаю присоединиться к нашему разговору Марину Николаевну Закациола. Она представляет среднюю общеобразовательную школу номер 35 с углубленным изучением отдельных предметов, город Сыктывкар. Школа является лауреатом в номинации «Современная школьная библиотека». Марина Николаевна, вам слово. Я презентацию просто не вижу. Да, сейчас мы откроем. Начнем. Добрый день, уважаемые коллеги. Очень рада возможности встретиться с вами, пообщаться, узнать для себя что-то новое, обменяться опытом. Ну и немножко хочу рассказать о своей работе. Дело в том, что в школьную библиотеку я пришла не так давно, в августе этого года, но так как опыт библиотечной работы у меня довольно большой, я стараюсь использовать его в своей новой деятельности. Конечно, ни для кого не секрет, что школьная библиотека перестала быть просто местом, где выдаются учебники и литература по школьной программе. Хотелось бы видеть ее, как уже тут было сказано, действительно информационным центром в новом формате, открытым, доступным и, что немаловажно в наше время, бесплатным, куда мог бы любой учащийся и педагог обратиться за полезной и нужной ему информацией. И в нашей школе библиотека небольшая по площади, у нас всего одно помещение, абонемент, и, конечно, отдельно имеется книгохранение. Читального зала у нас как такового нет, потому что его не было изначально в плане школы, у нас даже нет актового зала. Поэтому читальный зал мы используем рекреацию рядом с нашей библиотекой на 3-м этаже. Она довольно большая, просторная, там у нас поставлены столы, стулья, доска имеется. То есть дети могут свободно там проводить время, они готовятся к урокам, к неурочной деятельности. Также мы там проводим крупные массовые мероприятия и какие-то к праздникам, к различным ведется подготовка, и там же они проводятся в этом нашем так называемом читальном зале.
Технически библиотека оснащена у нас неплохо. У нас имеется 2 компьютера, оба подключены они к сети интернет, имеется копировальная техника, и, в общем-то, и есть возможность получить информацию из интернета. К тому же в октябре этого года мы заключили договор с Национальной библиотекой Республики Коми, и мы подключились также к Национальной электронной библиотеке. Это очень удобно. Любой пользователь может получить, познакомиться с информацией, которой, может быть, нет в наличии библиотеки, то, что касается нашего краеведения. Например, очень часто дети обращаются за информацией о биографии наших писателей, да, Республики Коми. И там вот в очень доступном формате можно найти как раз эту информацию и также творчество, да, этих писателей с помощью электронной библиотеки. Общий фонд библиотеки наш составляет около 50 тысяч экземпляров. Из них основная учебная литература — это 32 тысячи, и основная и неосновная литература, художественная, научно-популярная — это примерно 17 тысяч экземпляров. Еще также у нас есть медиатека, которая, правда, сейчас не пользуется большой популярностью, потому что дети обращаются за информацией в интернет, и диски, в принципе, их не очень интересуют. Также хочу отдельно сказать про фонд дополнительной литературы. Мы тут уже обсуждали с коллегами, что, конечно, это большая проблема для школьной библиотеки, потому что понятно, что основное финансирование идет на комплектование учебниками, да, и учебной литературой. Но, конечно, мы бы хотели, чтобы дети наши в школьной библиотеке могли получать и информацию о новых книгах, иметь возможность читать их, знакомиться с ними. Не только то, что касается школьной программы, но и вообще современной детской литературы, да, которая сейчас очень яркая, разнообразная, есть очень много писателей. А часто бывает такое, что дети приходят, они кроме Носова и Пушкина, и то, слава богу, если знают. И хочется, конечно, познакомиться со всем многообразием современной художественной литературы. Очень сложно это сделать, так как литературы такой у нас нет в наличии. Но в этом плане я хочу сказать, что мне повезло, потому что предыдущий библиотекарь, заведующая нашей библиотекой 35-й школы Ольга Викторовна Олешева, которая проработала очень много лет, она оставила мне очень неплохое наследство. Она, современной художественной литературы там, естественно, нет, потому что уже время прошло, но очень хороший фонд справочников, словарей, энциклопедий, то есть красивые, яркие, полноценные книги, которые дети с большим удовольствием читают, приходят на переменках даже, потому что некоторые я как рачительная хозяйка не выдаю на дом, но они сидят, все перемены у нас прямо конкретно приходят за какими-то книгами, чтобы с ними познакомиться, полистать, там, поменяться, там что-то почитать, обсудить, И, конечно, директор наш тоже, Павлова Елена Алексеевна, тоже оказывает нам всяческую поддержку. Она понимает, что в этом есть необходимость, и, да, старается как-то выделить средства на закупку новой современной литературы. Буквально в сентябре нам повезло, да, и мы получили новые книги. И также, такое, может быть, я думаю, что многие это проводят, не открою никакого секрета, у нас в библиотеке уже много лет проводится акция книгодарения. То есть дети приходят и дарят книги в библиотеке, причем приносят новые, приносят то, что уже почитали, то есть там, 2-3 раза в хорошем состоянии книги. Некоторые, что очень радует, приносят прямо совершенно новые книги. И с начала этого года, в сентябре, мы эту акцию возобновили. Более 70 книг уже мы получили в фонд нашей библиотеки. Тоже это очень приятно. Мы делаем отдельную выставку, это подарили вы, книга-сюрприз, и, в общем, дети радостные, да, они там, им, во-первых, приятно, что их книги читают, потом мы им в конце, я думаю, года, накануне Нового года, имеется в виду, я сделаю небольшие благодарности, обойду все классы, которые особенно отличились, в хорошем смысле этого слова, и, в торжественной обстановке поздравлю их и поблагодарю за то, что они принимают участие в этой акции. Далее, что еще хочется сказать? Для того, чтобы школьная библиотека стала так называемой точкой притяжения, не просто местом, куда дети вынуждены, потому что их заставляют учителя там прибежать за какой-то книжкой или получить учебники. Конечно, очень много нужно сделать, чтобы детям захотелось прийти, обратиться туда. И я думаю, что очень важно это современное информирование. То есть, пришли новые книги, об этом нужно дать информацию. Тем более, сейчас, используя современные средства, да, это сделать не очень трудно. Не нужно бежать там по классам с этой стопкой книг, в общем, радостно всех зазывать. А мы выставляем информацию на сайте очень активно, мы это пропагандируем. То есть у нас выделена библиотека отдельно на сайте нашей школы, там, просто заходишь, там отдельное окошечко, сразу видно, что библиотека.
Вот. Но так как дети сайтом редко пользуются, да, мы знаем, что, ну, скорее всего, там родители, педагоги там как-то, да, туда обращаются. Мы еще создали группу ВКонтакте, тоже в сентябре этого года. Вот она функционирует очень хорошо. То есть дети все ВКонтакте, педагоги тоже все ВКонтакте. Если какую-то информацию нужно мне конкретному педагогу донести, я пишу конкретно ему. Вот, и детям мы как бы выставляем вот эти все новинки, то, что касается книг, вот какие-то конкурсы, то, что проводятся в библиотеке, какие-то новые там вот акция, та же книгодарение, и они вот, ну, естественно, все это прочитают, полайкают там, вот, и, значит, это хорошо работает. Ну и плюс, конечно, никто не отменял эти 5 минутки чтения, которые вот обычно как бы я провожу в начале там урока. Это бывает не очень часто, может быть там раз, там 2 раза там в 2 недели, потому что тоже времени, как ну, вы все знаете, у нас, да, ограничено время. Вот. Ну это буквально, то есть вот приходишь в класс, рассказываешь в начале урока какой-то книги. И дети, и взрослые, педагоги даже с большим интересом слушают, и как бы, ну, приятно. Вам разрешают на уроки заходить? Да, да. На урок Да, в начале урока. В начале урока. Замечательно, Да, мы приходим, ну, я прихожу, потому что я сейчас одна работаю. Вот конкретно вот фотография, это у нас учитель математики, значит, 8 у нее класс, и я говорю, вот, как бы, есть такая информация, она сказала, конечно, и, то есть, ну, проблем нет в начале урока, и да, и учителя очень довольны, и дети говорят, ну, ходите, математикой не сильно ходят заниматься, ну вот, как бы слушают, я надеюсь, что в голове-то что-то остается, да, все-таки какая-то. Хороший прием, да, подачи. Ну, это да, с учителем просто нужно, если учитель, как бы, учителя, как правило, у нас все идут навстречу, как-то они очень нам это, ну, у нас хорошие отношения с большинством педагогов, ну, с кем я, как бы, успела тесно пообщаться за это время. Поэтому все нормально. Вот. Также помогает, конечно, нам в ведении сайта, это наш учитель информатики Дмитрий Иванович Чупров. Спасибо ему большое. И наши волонтеры, которые, собственно, меня на эту мысль навели, что почему вы не хотите ВКонтакте, на сайт же никто не заходит, давайте ВКонтакте сделаем группу. Так что у нас есть группа ВКонтакте, называется «Библиотека 35». Если это интересно, можете присоединиться, ну, и найти нас. Вот, в принципе, у нас друзей уже много, да. Вот. Что еще хочу сказать? Наши дети принимают участие очень активное в различных познавательных беседах, мероприятиях, которые проводятся библиотекой. Это викторины, вот эти 5-минутки чтения, как я уже говорила. Потом дети сами с удовольствием проводят небольшие такие для своих товарищей, одноклассников и однокашников какие-то небольшие викторины, мероприятия. То есть места в библиотеке не очень много. Хочется вроде развернуться, а места катастрофически не хватает. То есть, например, даже вот у нас один всего выставочный стеллаж, и как бы информации там много. Вот, и поэтому... Возможность, да, тесно, вот. И поэтому просто немножко я подвинула фонд, ну, там, старенькое что-то там списали, что-то там почистили, и освободили вот стеллаж вот этот, который на нижней фотографии. То есть это обычный книжный стеллаж, не выставочный. И его я использовала для выставки по книгам-юбилярам. Тоже, кстати, ничего сложного, очень большой популярностью пользуется. Во-первых, дети как бы сначала не понимают, они думают, что эта книга конкретно стоит, ей 300 лет. Они, боже мой, 300 лет книги. Ну, конечно, нет. Вот. А потом внутри этой книги, ну, то есть элементарно. Я думаю, что никого не удивлю, да, но просто хорошо это работает, почему бы это не использовать. На книжку, значит, циферку, сколько ей исполнилось, внутри книжки на эту же прищепку цепляем вопросы по этому произведению. И дети приходят с большим удовольствием друг другу, значит, этот экзамен такой устраивает. У нас Арина тоже постоянная наша, это волонтер и помощница во всех делах. Она у нас ни одного, кто входит в библиотеку, она всем экзамен сразу проводит, и главное, дети с удовольствием как бы реагируют, никто не отказывается, не убегает там в ужасе, что мы не знаем ничего. Вот. Также наши дети принимают активное участие в различных мероприятиях, которые проводятся другими библиотеками и социальными партнерами нашей школьной библиотеки. Мы заключили договор о сотрудничестве с Национальной детской библиотекой, Национальной библиотекой Республики Коми, Центральной городской библиотекой, до юношеской мы еще не дошли, там, мы и так участвуем в их мероприятиях, просто они далеко от нас, нам к ним трудно добраться, им к нам не очень как бы удобно. Вот, но вот в страницу 20, да, я думаю, что все, наверное, участвовали, тоже школы нашего города, да, в этом мероприятии. Наши дети тоже ходили, очень хорошо выступили девочки. Вот, ну, выставки, понятно, тоже как информационные, да, вот там и книга-сюрприз, да, братьев наших меньших, то, что вот как бы всегда проводится с большим удовольствием, дети участвуют. Вот. Что еще? Ну, для привлечения читателей, продвижения чтения, массовая работа, как я уже говорила. То есть вот сейчас с сентября проведено было 25 мероприятий, 604 человека поучаствовало.
То есть, как бы, ну, За 3 месяца Да. 25 мероприятий. да, это как бы нормально, и учителя очень довольны, потому что, ну, какую-то тему берешь, смотришь по календарному плану, какие там праздники у нас, допустим, вот Всемирный день животных там был, да, защита животных в октябре. Сделали мероприятие и провели там сразу нескольких классов, ну не сразу, конечно, не одновременно, но то есть одно и то же мероприятие, но оно же на ура Мгм. проходит, как бы почему нет, почему не повторить? У нас параллели там по 6-7 классов, младшая школа, ну не будет же для каждого новая, как бы, может быть, и хотел бы, да времени нет, вот, то есть как бы, в принципе, нормально, особенно приятно, когда дети после этого мероприятия придут к тебе в библиотеку и требуют книжку, про которую ты рассказывал. Вот, но это я уже говорила, что различные Замануха городские, такая, да, ну это как бы, ну реклама, то есть получается, ты читаешь там немножко, им рассказываешь, и они потом приходят. Вот, ну вот я тут в рассказывала, гостях, да, да, это мы в где-то? гостях, это у нас центральная библиотека здесь, городская, вот она обновленная, да, такая красивая, современная. Потом в Маршака мы были у них, сейчас мы ходили в ноябре, 21 ноября были символы России, это всероссийская такая, как это сказать-то, фестиваль или конкурс, или что это? Всероссийский конкурс «Символ России», но он уже вот, да, третий год, по-моему, проводится, вот, и вот дети наши тоже ходили, участвовали, очень интересно. И вот страница 20 как раз фотографии нашей девочки, которые вышли в финал и вот как бы представляли нашу школу. То есть нам повезло еще в том плане, Молодцы. что у нас близко находятся все эти основные. А, потом наши дети еще ходили на, сейчас скажу, поэтический слэм. Это проводила у нас дом детского творчества учащейся молодежи. И приняли участие в конкурсе, тоже они проводили, я автор, но итоги будут подводиться еще в январе, поэтому о результатах ничего не могу пока сказать. Но участвуют активно. Вот. Что еще-то хотела добавить? Ну, к урокам готовимся, общаемся, обсуждаем, это все понятно. Вот эти уголки между стеллажами дети очень любят, просто стулья поставили, они там по парочкам там забиваются на эти стулья и сидят, книжечки читают. Там у нас припрятаны книжечки на нижней полке, такие как эти детские ужастики, но они там без крови, без всего. Вот я вообще сначала хотела все это выкинуть, потому что они, ну, они без номера, без всего. Как бы думаю, что такую литературу нельзя детям там читать. А они, ну, как комиксы же читают, ну, что делать? Ну, пусть читают. Но потом рядышком же что-нибудь хорошее возьмут. То есть сначала это, а потом что-то. Как в магазине на полках. Да, получше. Это у меня на самой нижней полке. Вот, но все равно находят. Вот. Ну, сайт нашей школы, как я уже говорила, социальные сети, группа ВКонтакте. Вот. Ну, еще хотела сказать, что да, конечно, материально это условие оставляет желать лучшего, да, хотя у нас, как бы, в принципе, у нас есть и компьютер, есть доступ в интернет, у нас, в принципе, неплохой фонд, ну, особенно детскую литературу мы сейчас совсем малышовую подправили, благодаря вот и средства, которые были выделены у нас директором, и то, что вот книгодарение была акция, но страдает у нас, конечно, подростковая литература, потому что подростковая литература, ну, вот, просто, как... Мало что можно предложить, тем более современные дети, у них потребности совсем другие, чем у нас там были там 20 лет назад, да, книжечки-то лежат с тех времен еще. Ну вот, в общем-то, Да, вот так. Такое. И что еще хотела сказать? Вот на деньги, которые мы получили благодаря участию в конкурсе, тоже мы, честно говоря, не ожидали совершенно, что станем лауреатами и получим даже денежный приз такой неплохой. Вот, мы решили приобрести компьютер новый, так как наш, ну, довольно уже это старенький, и принтер новый, вот, потому что этот вот. Вот, но уже все заказано, так что, надеюсь, скоро получим, и Новый год уже встретим с новой техникой, оргтехникой. Что хочется сказать? Спасибо большое, Мария Николаевна. Участвуйте в конкурсах, получайте денежное вознаграждение и развивайтесь дальше. Все оказалось не так страшно, да, как мы думали. Поучаствовали, не все так страшно оказалось на самом деле. И в этом году призовой фонд на самом деле был очень сильно увеличен. Да-да. Деньги пошли именно вот на создание центров. Помощь школам тоже была очень большая. Да. Дело в том, что по начальному приказу, положению всего 3 места было, но так как были очень хорошие работы, проекты, захотели поддержать все хорошие работы, было выделено еще 3 места лауреатам для того, чтобы сделать денежное вознаграждение. Спасибо большое. Опыт работы шикарный. Я думаю, что на библиохакатоне мы встретимся с вами. Вы поделитесь больше, шире своими наработками. Ну и в заключение, что мне хочется сказать. Спасибо вам большое за выступление, Мария Николаевна. На сайте Федерального информационно-методического центра
если мы его откроем, да, есть мероприятия, документы и опыт субъектов Российской Федерации. Так вот, если мы зайдем на мероприятие, то увидим, мы сейчас на этом находимся, да, материалы вебинара школе информационно-библиотечный центр Липецкой области. Она является у нас базовой площадкой по развитию ШИПЦ. У них это ведется очень давно, как оказалось, да. Можно зайти посмотреть материалы. И, пожалуйста, представлены материалы 4-го Всероссийского форума школьной библиотеки нового поколения. Все дело в том, что после 3-го форума создание дорожных карт, да, и ее реализация как раз были после 3-го форума. Сейчас у нас 4-й состоялся. Что они решили сделать новенького, мы узнаем, если посмотрим и зайдем на эту страничку. Еще очень интересно, это из последних новостей, если вы зайдете на страницу Института развития города Ижевска, то узнаете очень хорошую информацию, увидите очень хорошую информацию в разделе «Семинары». Это была трансляция. Чуть ниже, вот она, Всероссийский семинар совещания развития школьных информационно-библиотечных центров как открытого пространства культурной, образовательной, профессиональной деятельности. Если вы зайдете сюда, то очень хорошие материалы найдете. Да, здесь презентации представлены, очень много выступлений было за 2 дня. И здесь есть запись, видеозапись трансляции этого семинара. Опыт работы шикарный представлен на данном семинаре. Выступления также представителей федерального муниципального центра. Разговор этот очень серьезный. Поднять и помочь библиотеке, я думаю, возможно, если собраться всем вместе и сделать это всем вместе, помочь друг другу, сделать так, чтобы библиотека поднялась на более высокий уровень. Я благодарю всех за участие в нашем вебинаре. Это был старт наших всех мероприятий в декабре. 13-го ждем вас на РМО и 23-го на Библиохакатоне. Спасибо всем большое. До новых встреч. До свидания. До свидания.